Вы знаете, тут нет стороны российской или украинской. Есть добро, есть зло. Это совершили террористы, подкармливаемые Путиным, который передает им страшное оружие. Вчера днем на улицах города Тереза Снежного была замечена установка БУК. Это установка, переданная террористам Путиным. Она способна поражать воздушные цели, летящие на высоте до 15 километров. В 16.20 примерно был сделан пуск из этой установки. Есть фотография этого пуска. Есть тысячи свидетелей, видевших полет ракеты и взрыв самолета. После чего так называемые ополченцы-террористы начали радоваться, показывать на телеканале Life News, что они сбили военно-транспортный самолет в украинский Ан-26. Они тогда не знали, что они сбили и погубили 295 невинных душ. Поэтому пытаться что-то скрывать или так далее, это в вкусах Путина. Но мировое сообщество это знает. Кроме того, Соединенные Штаты, у них постоянно спутники висят над украинской территорией, у них зафиксирован пуск этой ракеты, и они знают, что это сделали террористы под руководством Путина. Поэтому никому замыли глаза, кроме самих россиян, тут не получится. Пан Антон, скажите, пожалуйста, чего ты от сегодняшнего Радбеза ООН? Мне сложно сказать. Дело в том, что Россия является членом Совета Безопасности ООН поэтому она на любое решение может накладывать это. Факт есть в другом, что Путин оказался в сложной ситуации. Мы знаем, что он хотел развивать дальнейшие действия в Украине по дальнейшему подпитыванию террористам оружием, а теперь его э, действия, которые он как бы, надеялся не будут касаться всего остального мира, а только Украины, стали э, ясны всем. Король оказался голый, все его, э, его подлости, мерзость разоблачена. Поэтому э, будем смотреть, думаю, что Путин в чем-то должен остановиться после того, что он сделал. Пане Антоне, скажите, пожалуйста, что допускают зараз специалистов до места аварии? Значит, на сегодняшний день допустили спасатели МЧС, которые собирают остатки, останки несчастных, несчастных пассажиров самолета пытаются навести какой-то порядок. Я могу также добавить, что боевики и террористы вчера мародерствовали и забрали с собой ценности пассажиров, просто буквально перебирали чемоданы мертвых людей. Это просто ну, позорище, это стыд понимаете. Такие защитники, так называемого, русского мира. вот. И сейчас э, спасатели пытаются собирать останки тел э, и фрагменты самолета. Но есть, есть момент очень важный по международному авиационному законодательству расследовать дело должны с участием той страны, на территории которой разбился самолет и произошла катастрофа. То есть в то же время Путин любой ценой хочет вывести черные ящики в Россию. Фактически это еще очередное вмешательство его в наши внутренние дела. Может быть, они будут пытаться что-то в них поменять, может быть, что-то додумать, как это было с польским самолетом президента Леха Качинского со смоленской трагедией но могу сказать одно что путин уже не замести следы своего страшного злодеяния